Загородный дом или баня без живого огня не имеет души. Если установить камин не позволяет площадь дома, его конструктивные особенности или финансовые затраты, то альтернативной малой формы может стать печь. Печь, в отличие от камина, имеет больше бытовых функций. Она может не только отапливать, быть частью интерьера, но вполне заменить в доме плиту. Разнообразие моделей отопительных печей велико. Чем больше функций, тем дороже модель. Между тем, часто лучшим вариантом оказываются печи в ценовой вилке от 10 до 50 тысяч рублей, так называемый эконом-вариант. Срок службы во многом зависит от материалов. Она может быть сделана корпус из стали котловой и внутри футирована либо шамотом, либо вермикулитом, либо мулитной керамикой. Может быть полностью сделана из чугуна. В свое время такие печурки называли чудным теплым словом душегрейки, а позже буржуйками. Эти небольшие напольные печи не требуют фундамента, просты в управлении и могут подключаться не только к вертикальному дымоходу. Иногда бывает так, что поставить дымоход вертикально просто невозможно. Тогда рекомендуем подключение сзади, когда у нас через стенку труба проходит и потом идет по наружной стене уже вверх. 2 раза в год выезжает специалист, чистит дымоход, осматривает всю конструкцию и дымохода, и печи, дает рекомендации, если нужно, проводит какой-то определенный ремонт. В отличие от буржуек, некоторые современные модели печек укомплектованы дверцей с термостойким стеклом. В доме будет не только тепло, но и светло, как от открытого камина. Несмотря на довольно компактные размеры, печи в зависимости от модели способны обогревать помещение от 20 до 200 квадратных метров. В качестве топлива используются дрова и легкий уголь. Современные технологии сделали печи эконом-варианта не только интересными в дизайне, но и увеличили эффективность эксплуатации. Прежде всего, производители избавили печи от появления копоти и нагара. Причем в некоторых моделях была увеличена при этом интенсивность горения. КПД может достигать 70%, то есть закладка дров будет гореть дольше обычного, сроком до 12 часов. В моделях 2011 и 2012 годов начали применять так называемый второй круг дожигания отходящих газов. Суть метода такова: отходящие газы нагреваются, затем возвращаются в камеру сгорания, вновь воспламеняются и практически полностью сгорают. Такое горение считается безопасным для экологии и здоровья человека. Есть еще одна функция для печей класса эконом, способная заменить в доме плиту. На березовом дымке, да на своей печурке, хоть щи, хоть кашу, хоть томленую крольчатину в кисло-сладком соусе. Одно слово – душегреечка.